Привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на канал Нави Джуниор. С вами, как всегда, Яна. И прямо сейчас со мной на связи Даня Хатри, которая находится в Копенгагене, который отыгрывал групповой этап Бласта вместо Симпла. Об этом мы сегодня с ними поговорим. Но перед этим обязательно подписывайтесь на канал, чтобы ничего не пропустить. Привет, Аня. Привет, Яна. Ну что это? Поздравляю с таким крутым дебютом на Бласте. Очень и очень крутой старт. Я даже сказала бы, слишком хороший старт, как для первой игры. Но давай с тобой по порядку. Давай начнем с того, как и когда ты вообще узнал о том, что ты летишь в Копенгаген в качестве замены Симпла. Я узнал об этом или 9 или 10 числа. Мы еще в тот момент должны были играть против Астралис Талант. Мы играли на Академии, на WePlay. И вот до матча с Астралис мне написал менеджер основного состава, то что, скорее всего, надо будет полететь на Бласт, так как Саша не сможет присутствовать из-за личных причин. То есть для тебя это была полная неожиданность? Да, это была полная неожиданность. Мы разбирали в Дискорде, смотрели демку Астралис тогда. До матча оставался буквально час, и до этого я получил эту новость. С одной стороны, очевидно, это крутая возможность показать себя на тир-1 сцене, но с другой стороны, заменять топ-1 игрока мира очень и очень ответственная роль. Какие вообще были самые первые эмоции, мысли в тот момент? Ну, сначала я задумывался, типа, как все пройдет, но потом были положительные только мысли, так как я понял, что это крутой шанс, это роли, которые я играю за последнее время, то есть мне будет комфортно, скорее всего. И, ну, в принципе, я был предвкушение скажем так. Когда ты уже прилетел в Копенгаген, и сколько вообще у вас было времени, дабы подготовиться вот таким составом к турниру? Прилетел я 12 августа вечером. Тренироваться мы начали 13. Вот с 13 числа у нас получается было 6 дней до турнира. Где-то угу. 6 дней, при этом у нас один был полувыходной. Ну, короче, вот... Полных 5 тренировочных день, дней, где-то так. Вот ты сказал полувыходной. Чем ты вообще занимался в свободное время и было ли оно у тебя вообще перед первыми официалками? Ну, полувыходной был у нас такой, что сначала у нас утром была тренировка, потом uh -huh. у нас был шоу-матч э, благотворительный. но в свободное время вообще тут очень крутой город, э, тут есть везде самокаты, ты сейчас умеете. Лето, очень прикольно кататься <laughs> и, ну, вообще мы гуляем обычно на улице где-то. Тут рядом есть также торговый центр, мы туда ходим, туда покушать. Вот. Но так в основном гуляем, катаемся, ездим, гуляем по городу, короче. Как тебя вообще встретила команда? Встретила хорошо. Мы в первый вечер пошли ужинать. Вот. Но я понимал, что предстоит много работы, поэтому морально пытался не думать ни о чем, кроме игры. Вот. Но встретили хорошо. Ну, был... Чувствовался хороший вайп вот этот, спокойный, в принципе. Поэтому все окей. Uh -huh. Давай тогда с тобой обсудим вашу первую игру игра против Complexity. Какой был вообще настрой лично у тебя перед этой игрой и в целом у команды? Uh, настрой был боевой. Особо, я думаю, никто ну, никто не задумывался о том, как придет игра. Во-первых, потому что в целом эти матчи, ну если бы даже мы все проиграли условно, то ничего плохого бы не случилось. Все просто старались играть в свою игру. Uh, вот. И после первого матча мы старались собраться еще жестче скажем так. Но, в принципе все были готовы, все пытались сосредоточиться на, на игре в тот день. Несмотря на то, что у тебя уже mm -hmm. есть некий опыт игры против этого коллектива, но все же было у тебя какое-то небольшое волнение перед началом матча. Если честно, во время игры я вообще не волновался ну, в, плане, в плане микро, но у меня иногда я терялся в некоторых моментах, там где экшен, и иногда не понимал может какие-то неправильные ситуации принимал, но в целом именно в плане механики, я не волновался. То есть если так говорить, то руки у меня условно не тряслись. Uh -huh. Вот, но вот в плане из-за недостатки опыта и этих стрессовых ситуаций, из-за того, что у меня их было мало, в каком-то моменте было дискомфортно. Но в любом случае это опыт и ну, без этого никуда. Писал ли тебе Симпл перед игрой? Может как-то поддерживал? Э, ну писал, да. Говорил, что все будет хорошо, надо слушать капитана и тренера и просто играть в свою игру, что в принципе ну, и, ну, и происходило, скажем так. А на последней академ Лиги у нас частенько были проблемы с пистолетками, и складывалось впечатление, что в этом матче это как будто бы закрыл свои гештальты и ультанул сразу же в первом пистолетном раунде. Расскажи, пожалуйста, как прошла первая игра для нашей команды. Первая игра прошла, начало было более-менее спокойно, все плюс-минус чувствовали игру. Но потом мы дали очень много, мы начали давать очень много клатчей. Где-то неправильно макро играли, неправильные позиции занимали. Вот. Ну и опять же, как я уже сказал, отдали много ключевых раундов из-за того, что не выигрывали клатчи. И за атаку первые раунды, там где чел закрысил на шарах, мы вроде выиграли, не, мы проиграли пистолетку. Ну короче, у нас был бай. Потом мы проиграли его из-за того, что нас пожали в спину, мы не дообщались, и после этого как-то нас засновывали за атаку уже. в принципе, КТ начала, начиналось нормально. Какое вообще настроение было в команде после первого матча? После первого, кстати, было очень как-то спокойно, но э, мы проиграли, как-то приняли тот факт, что мы уже проиграли, и mm -hmm. просто понимали, что нам надо выиграть все оставшиеся матчи. Вот. И мне было лично интересно получить этот опыт, опять же, э, Ну, этих мы первый раз играли вообще 4 Best of 1 за день, и, в принципе, это крутой опыт, но после Луза мы ни о чем особо не думали о таком. Мы mm -hmm. не были в тельте, если так сказать, но ну, как по мне. Следующий матч можно по праву называть юниорским дерби, потому что мы играли против G2, и, по сути, ты впервые сыграл против Ильи на соревновательной сцене. Какие вообще эмоции были? Да, ну, я на самом деле ждал этот матч, мне было, я его ждал еще до, начала турнира. Я думал, то, что мы встретимся в верхней сетке. <laughs> это получилось так, что мы встречались в нижней. Вот. Но, в принципе, я... мне в целом было интересно сыграть даже несмотря на то, как бы он закончился. Но, как и ожидалось, это был близкий матч. Мы сумели камбэкнуть за КТ. Вот. И, в принципе, насыщенные эмоции были. И много, и много ошибок с нашей стороны и со стороны g Но в целом я рад, что мы выиграли. <laughs> вот. Против Ли было интересно поиграть. Как тебе в целом обновленный состав G2? Что скажешь об этих ребятах? На самом деле, мне кажется, он перспективный, несмотря на то, что они проиграли два матча. Я думаю, ЖКС это, ну, на... если брать на будущее, то довольно-таки неплохое усиление. Про Хукс я ничего не могу сказать, я не знаю, как он колет, не знаю, ну, что он как бы дает команде, но если его взяли, наверное, это не просто так. И как-то оцениваю чисто по статистике капитана, не знаю, как он при этом общается в игре и дает какие колы, какое он дает настроение, команда мне кажется это неправильно. Время покажет, не знаю. Я думаю, в принципе, это точно не будет какой-то дикий провал. Я думаю, у них есть перспектива. Смотрим, это от них зависит. Реванш против команды Complexity. Вы просто раскатали американскую пятерку. 16-3. Расскажи, пожалуйста, чем. Этот оверпасс кардинально отличался от первого Best of 1. Ну, вообще, хочу сказать, что когда ты играешь э, в один день два матча против одной и той же команды на одной и той же карте, то мне кажется, сейчас это такое будет случаться, потому что э, проигравший, ему как бы легче становится играть. Потому что он знает уже, как играет соперник, а соперник может думать, что ты что-то поменял, и как бы ты собираешься еще жестче, чтобы выиграть, понятное дело. Ну, в принципе, как-то шло, все нормально, мы. Выиграли пись, ой, проиграли писик, а потом просто начали брать жесткие стрики и все убивали, начали лучше общаться, просто чувствовалась вот эта командная уверенность, Мы у нас получалось все. Мы все перестрелки выигрывали. клатчи, которых нам не хватало в первой игре. И, в принципе, все получалось. Мы их просто закатали без шансов. Вот, кстати, по поводу клатча. И в последнем раунде первой половины, и вообще в последнем раунде этого матча ты остаешься 1-2. Насколько вообще волнительны для тебя подобные клатч-моменты? Как бы время игры, это происходит в экшене, ты в моменте об этом не думаешь, волнительно или нет. Просто пытаешься сообразить, что сделать, как правильно сделать. Вот, ну, последний клатч, который ну, был на 15-м раунде, ну, когда у нас уже 15 было, не знаю, я, я убил чела, разменял на траке, остался один в один, я понимал, что он, скорее всего, в спине, плюс тиммейты подсказали, и я просто загэмблил, пропушил банк, и... Ну, я понимал, что, во-первых, чел не будет э, дефать, скорее всего, на первый раз, а, во-вторых, он даже не начал дефать, он просто, наверное, в отчаянии побежал на меня, и все. Ну, это был несложный клатч, именно один в один. Хорошо, давай тогда с тобой обсудим самый последний самый важный матч в рамках этой стадии, это игра против Team Liquid. А... Какой настрой был перед игрой и как вообще прошел этот даст лично для тебя, по ощущениям? Ну, по ощущениям, я чувствовал, что я немного уже, как бы, не то, что устал, но, наверное, не хватало немного вот концентрации полностью под конец. Uh -huh. И, в принципе, чувствовалось именно по командным ощущениям, что все готовы выиграть, все вообще не волновались и играли в свою игру, предлагали. Еще и до матча нам Саша Симпл заколил пистолетки. <laughs> за что ему спасибо, которое мы в итоге все выиграли. Вот, и в принципе, вообще матч шел без проблем. Мы, мы играли командно гораздо лучше, чем Liquid, это даже видно. Мы играли длину, мы играли по всей карте, а вот Liquid, допустим, они вообще за длину не дрались, и за КТ, и за атаку. Вот, а без длины сложно играть, как по мне. Но в целом прошел нормально, просто заснул боль, наверное. У всех все получалось. Были у нас лучше колы, команда лучше. В целом, ну, всякие в прошлом выиграли 16-4. А как тебе в целом обновленный состав Team Liquid? Что скажешь про этих ребят? Интересный состав. Знаю, что Марик и Кендар хорошо играют. Вот у них снайпер Оси тоже хорошо попадает на да. Ну вот Нитро, я не знаю, он уходил в Valorant. Я думаю, он потерял драгоценное время в КС. Мне кажется, уходить в Valorant и возвращаться, это ну, в любом случае какой-то минус для карьеры именно в кейсе. но, я думаю, с каждым турниром Liquid могут набрать, опять же, смотря все, как, ну, зависит все от них, короче, но, в целом, состав неплохой, много хороших индивидуальных игроков, Elisha, и кендар Оси. ну, они индивидуально реально сильные игроки, ну, вот посмотрим, как они выстроят свою командную игру. Хорошо, с кем тебе лично по итогу этого дня было сложнее всего играть? Или какой матч э, запомнился больше всего? Сложнее всего было играть против G2. Банальный ответ. Потому что, во-первых, это был близкий матч. Во-вторых, у нас было сложное начало, мы не могли собраться, мы их не перестреливали. Очень много дуэлей проигрывали. Вот, но мы все-таки дожали 5 раундов, и за КТ уже как-то началась новая половина, мы начали совсем по-другому играть. Лучше общаться. И в целом, самый сложный матч был G2. Вот. И, ну. И как-то, ну вот, мы сумели <связать> выиграть. А если мы берем соло дуэли, как <связать> чисто авик на авика, с кем было сложнее? Наверное, против Liquid, потому что вот меня оси раза три убил, или четыре со скаута просто. Вообще без шансов. Из-за КТ, и за атаку, вот, наверное, он меня больше всего убивал, и <связать> это как-то <связать> меня немного, так сказать... Не раздражала. Загрел. Короче. Ну, да, Агрил, Агрел, да. Ну, почему но, нет? Это но, со После нормально попадает, да. Угу. А, хорошо, как вы праздновали выход из группы? Что делали после матча? Какие вообще были эмоции? Что происходило а, в там, практике, в отеле, где вы живете? После матча все были довольны, ну, все были рады, что мы сумели камбэкнуть в группу и выйти с первого места. Вот. Потом мы вечером пошли ужинать в отель. Вот, потом пошли отдыхать, потому что все были уставшие, это был долгий насыщенный день. Но в целом остались хорошие эмоции и крутой опыт. Это самое главное. Ну, вот ты лично доволен своим перформансом на этом турнире? Конечно, против Лики хотелось бы сыграть лучше, но понятно, доволен, конечно. Ну вот, да. Какой фидбэк был от тиммейтов, может быть, от Саши, Амиран, Блейд. Ну, Денис под конец довольный Был. Ну, в принципе, как и вся команда Амиран, Амиран тоже похвалил, в принципе, mm -hmm. все хорошо. Я думаю, когда ты выигрываешь, ну, в любом случае, команда довольна. Наверное, странно будет спрашивать, насколько сильно тренировки Na'Vi Junior отличаются от тренировок основного состава. Понятное дело, они абсолютно разные. За все это время взял ли ты для себя какие-то интересные штуки, какие-то, может быть, раунды, которые можно будет использовать в дальнейшем с командой Na'Vi Junior? Какие-то фишки от того же Элика, как Эпо? Я понял, что две главных вещи — это то, что детали в КС и общение — это очень важная тема. Mm -hmm. Хоть это и звучит банально, но если вот всегда это делать, понимать детали, понимать игру, то будет играть и при этом хорошо общаться. Если развивать постоянно свое понимание игры, то это очень апгрейднет всех людей, которые будут так делать, как игроков, я считаю. Хорошо. Ну и, наверное, хотелось бы узнать у тебя, какая вообще там атмосфера на этом турнире? Атмосфера хорошая, много команд в отеле. Сможешь пообщаться с разными игроками с других команд. Вот, что тоже важно на самом деле. В целом все хорошо, атмосфера хорошая, хорошая погода. Вот. У всех все хорошие ребята, скажем так. А с кем ты уже успел пообщаться, увидеться? Помимо Ильи, которого я видел у тебя в инстаграме. Ну, снил нам немного. Uh -huh. С. Сейчас я вспомню, с кем-то общался тоже. Столько много людей, я не всех не запоминаю. А, с Нексой общался тоже mm -hmm. немного. С Декстером. Mm -hmm. Вот. Это все ну. в отеле, где вы живете, или где-то за. В отеле, в отеле, да. Ну, я, может, кого-то не вспомнил, вот. но ну, в целом-то. А как вы провели свой выходной вчера после игр? Вообще, отлично провели. Мы поехали сначала в Мальма. Тут ехать 30 минут на поезде. Mm -hmm. Там на самом деле красивый город, такой спокойный. Чувствуется какая-то расслабленность в этом городе. Все как будто не, не напряжены вообще. Вот. И там море, порт, как бы такая расслабленная обстановка, скажем так. Uh -huh. По пообедали там, потом вернулись в Копенгаген, тоже вечером погуляли, покатались на самокатах. В принципе, вообще день прошел лучше всех. А uh, с кем ты был? Я был с Вити, Сендаянгом, и Сашей ЛК, а вечером пошли уже со всей командой. Uh, там. гулять, короче. Uh -huh. Кстати, вот с кем ты за все это время больше всего общался? С из игроков? Да, именно из команды. Нет, наверное, с Витей Сандаянгом. Mm -hmm. <laughs> вот, но со всеми по чуть-чуть старался, скажем так. Вот, но под конец уже как-то легче тоже общаться, в принципе, с игроками. Угу. Тем более, когда ты забираешь клатч и выигрываешь матчи, то, понятное дело, куда проще вообще не идет. Что теперь ты остаешься до конца бласта, прилетает Симпл, как все будет происходить? А, ну да, по идее, Саша должен скоро приехать. Опять же, да, я буду до конца бласта, буду смотреть, как ребята тренируются. Опять же, интересно тоже со стороны посмотреть. Ну и буду смотреть матчи, понятное дело. Вот, ну а дальше уже посмотрим. Ты целом доволен своей поездкой? Да, я очень доволен, на самом деле. Очень рад, что выпал мне такой шанс проявить себя, как бы получить опыт этот. Это... У меня остались только положительные эмоции, и я очень рад поездке, скажем так. Так что, если что, зовите еще. Правильно? Конечно. Я тебя еще раз поздравляю с таким крутым дебютом. Очень круто отыграла. Хорошо себе зарекомендовал. И Академию Нави Джуниор тоже хорошо показался с хорошей стороны. Ребята, вам огромное спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, чтобы ничего не пропустить. Ставьте на побольше лайков. Ну и пишите в комментариях, как вам перформанс нашего Даньки на этом турнире. Ну а с вами был Даня. Яна, канал Нави Джуниор. До скорых встреч. Пока-пока.